повестку на четверг я... просмотрел я материалы дела которые сегодня фабрикуются здесь в Приморском отделе милиции основная часть на основании которого было возбуждено заведено в реестр материалы это рапорта сотрудников милиции которые указывали что я призывал людей к беспорядку Сотрудники милиции мне неоднократно э, делали замечания и просили этого не делать. Это ложь. Мы ложь. не видели ни одного замечания, абсолютно не сильно. Дача заведомо ложь Показания, Я об этом заявил, заявил следователю. Карцеву о том, что это неправда, что такого не было. У нас есть видеоматериалы полностью э, проведенного нашего мероприятия. Никто дорогу не перекрывал, никто не мешал транспорту. Э, жители, граждане Украины ходили и высказывали свою свой, э, гражданскую позицию. Во время э, пешего хода по пешеходному нерегулируемому переходу на улице э, Ришельевская, угол Поэтому никаких нарушений со стороны закона нами не было. Хочу отметить, единственный сотрудник милиции, который написал правду, это подполковник Пасечников Николай Николаевич, который написал, что он осуществлял тогда дежурство, рапорт приложен к руководству о том, что нарушений общественного порядка не зафиксировано. Это я хочу поблагодарить действительно сотрудника милиции, который находится вместе с нами, правда, по другую сторону при проведении наших мирных акций. И ни одного еще не было случая, когда бы он указывал, что мы нарушали общественный порядок. И сегодня он тоже, вот я увидел, его позиция, что сотрудник милиции действительно проявил себя, сделал вот этот гражданский поставить. Потому что все сотрудники милиции, остальные, которые были здесь с материалом в деле, они дали заведомо ложные показания. Еще было заявление от исполняющей обязанности начальника департ департамента транспорта, связи и дорожного движения Одесского городского совета, который обратился к заместителю городского головы Сергею Подгайному о том, что было причинен материальный ущерб коммунальному предприятию города Виктора Франции. В сумме 12,5 тысяч гривен. Ні, заробляють за два Андрій Леонідович, поки ви що щойно ми бачили тут біля приморського районів, народного депутата Сухани, вони в партії регіонів, він тут ходив кругами, виглядав тут співку.